тем, кто вас окружает, тем, кто вам действительно дорог. И вообще говорите это почаще, говорите добрые слова. Не скупитесь на доброе слово. Пусть оно разорвет тишину для того, кто вам ближе любого, у кого ваше сердце в плену. Говорите без робости прямо, не скрывайте тепла в мелочах. Это лучшее может быть право, быть простым в очень сложных вещах. Говорите без ложных сомнений, проживая душой каждый слог. Ведь молчание без сожалений оставляет на сердце ожог. Говорите по правде, спонтанно победив в себе гордость и страх. Так устроено, что постоянно мы нуждаемся в добрых словах.